Всем привет! А знаете, что меня раздражает? Какую книгу не возьми о Григории Распутине, обязательно она начинается с утверждения, что он был самым загадочным человеком в нашей истории. Чуть больше 100 лет прошло со дня смерти, а так сложно разобраться, что с ним было на самом деле. Прям про разных там Калигул и Чингисханов и то больше известно, чем про него. В это можно поверить? Вы на канале «Однако тенденция». Давайте разбираться. Рассмотрим несколько вопросов. Вопрос первый. Каким был Распутин? Известно, что советские историки не особо интересовались Распутиным. Он считался порождением тяжелого наследия царского режима в форме дурковатой личности без всякой исторической ценности. Поэтому нормальной литературы про него было днем с огнем не найти, а в народе ходили всякие дурацкие мифы, начиная от святого старца, убитого масонами, до черта, погубившего династию Романовых. Я бы сказала, что Распутин не самая загадочная фигура нашей истории, а рекордсмен по количеству сгенерированного относительного него бреда. Пуще других в этом плане отличились наши западные партнеры, которые наснимали про него таких фильмов, что просто какой-то позор. Чего только стоит произведение немецких киноделов 1932 года под идиотским названием Rasputin, Dämon der Frauen. «Распутин – демон женщин». Выставили немцы нас в этом фильме полными дебилами. Впрочем, понятно, зачем им это было нужно в 1932 году. В целом, отсутствие исторической достоверности сего произведения окупается тупизной и разного рода непристойностями. Не отставали и американцы. В том же 1932 году они выдали идиотский фильм с кликбейтным названием «Распутин и императрица». В нем Григорий Ефимович пытается занять место Николая II на престоле. Однажды я буду править этой страной. Кто тут, к примеру, в цари крайний? Никого? Так я первый буду. А в свободное от политических интриг время коварный Распутин метался в поисках, над кем бы еще надругаться. Примечательно, что сценариста этого фильмеца номинировали на «Оскар», что наглядно демонстрирует, что эту премию и в старые добрые времена могли присудить кому попало. Значительно меньший накал идиотии представлен во французской ленте «Я убила Распутина». А все потому, что консультантом они взяли одного из убийц старца, Феликса Юсупова, который перед началом фильма даже выдал вступительное слово, поражающее постыдным цинизмом и сомнительным пафосом. Вспоминаете о Распутине. Какие вы испытываете чувства по отношению к нему? Отвращение. Князь, если бы вы снова оказались в подобных обстоятельствах и должны были бы принять решение, совершили бы вы то же самое? Совершили? Да. Как вам не стыдно? Отсутствие откровенного маразма французы окупили драматичностью сюжета, чего греха таить, фильм здорово смахивает на гей-драму. Кто забыл меня, кто покинул меня, как ты, Феликс, да. А я должен бороться совсем один для того, чтобы спасти Россию. Феликс, я нуждаюсь во всех моих друзьях, Феликс. Сначала мне это показалось, мягко говоря, странным, но когда я копнула поглубже, то мой немой вопрос, что это было, не остался без ответа. Выкопала я вот такие строки в воспоминаниях знаменитого в свое время на весь Питер красавчика Феликса. Оставшись наедине со мной, Распутин пододвинулся и взял меня за руку. Он гладил мою руку и пристально смотрел мне в глаза. Не отводя от меня глаз, Распутин погладил меня по спине, хитро улыбнулся и вкрадчивым слащавым голосом спросил меня, не хочу ли я вина. Ну да ладно, вернемся к творчеству киноделов, вдохновляемых Григорием Ефимовичем по сей день. Например, в 2021 году британцы порадовали мир фильмом «The King's Man. Начало», где демонический Распутин мало того, что приводит на дворцовый прием каких-то подзаборных дамочек, так еще сражается в боевом танце с симпатичным афробританцем, а заодно позволяет себе всякого рода непристойностей. Мы совокупляемся с яростью тигров.
любезный мужчина. Это что? И никто не мог с ним справиться. Дрались они с ним, все без толку. Но, наконец-то, там подсуетилась какая-то сильная, независимая женщина и спасла этих бедолажных, беспомощных мужчинок. Кстати, а вот чё это все эти независимые, сильные дамочки всегда молодые и прекрасные, еще и худые? Нам же обидна такая дискриминация по возрасту и ожирению. По мне, так к делу спасения человечества от вселенского зла пора уже привлекать бабулек с лишним весом. Тем более, что они все равно на пенсии и не особо заняты. Убью тебя! Ну да ладно, в кино-то правда нет, обратимся-ка лучше к книгам. В постсоветской России распутиноведение расцвело пышным цветом, старательно повторяя все идиотские дореволюционные мифы. Но на наше счастье в 2013 году вышла книга «Распутин. Жизнь, смерть, тайна». Авторы – историк Даниил Коцубинский и его папа Александр Коцубинский как раз все тайны-то и пораскрывали. Первым делом они раскрыли сущность демонического взгляда Распутина. Многие экзальтированные дамочки рассказывали, что глаза Григория Ефимовича были совершенно необыкновенными и в душу проникающими, и невозможно было выдержать его тяжелый инфернальный взгляд. Перевозбужденным дамочкам вторил впечатлительный Феликс Юсупов. Взгляд его был острый, тяжелый и проницательный. В нем действительно чувствовалась скрытая нечеловеческая сила. Однако менее впечатлительные граждане ничего такого особенного не замечали. В вышеупомянутой книге приводится мнение некого журналиста по фамилии Львов. Я тщательно искал того особого загадочного блеска, который многие приписывали его глазам. Ничего не нашел. В глазах светилась хитрость да сметливость крепкого мужичка, отлично ориентировавшегося в своем положении, отлично раскусившего любопытство бар к простоте. Дворцовый комендант Воейков добавляет: отталкивающее впечатление произвели на меня его плутовские глаза, все время бегавшие и не смотревшие прямо в лицо. Таким образом, понятно, что разные люди совершенно по-разному воспринимают одного и того же человека. А дело в том, что Распутин тонко чувствовал собеседника и мгновенно понимал, кем можно манипулировать, а кем нет. Авторы вышеупомянутого труда Коцубинский тщательно расписали психотип Григория Ефимовича, начиная с того, что он получил родовую травму. Его мать вспоминала, что он был крайне беспокойным младенцем, метался в люльке и стремился освободиться от пеленок, и вырос он нервным и непоседливым. Хорошо знавший Распутина монах Растрига Элеодор нарисовал преизрядную картину. В комнату не вошел, а прямо-таки вскочил человек с какими-то странными кривляниями и прыжками. Казалось, что это был не живой человек, а игрушечный, который в одно и то же время начинает дрыгать и ногами, и руками, и головой, когда дернешь за ниточку. Кстати, именно в таком ракурсе раскрыл образ Распутина прекрасный актер Алексей Петренко в советском фильме с показательным названием «Агония». Психиатр Коцубинский в вышеупомянутой книге утверждает, что у Григория Ефимовича была истерическая психопатия. У людей, страдающих, точнее наслаждающихся таким отклонением, демонстративный характер. Цель их жизни – быть постоянно в центре внимания, получать похвалу, аплодисменты и обожание. Чтобы быть на слуху, они перманентно устраивают скандалы и поражают окружающих дикими выходками. Думаю, подобные персонажи знакомы всем. Каждый день что-нибудь глупое совершаю. Отличавшийся грубостью и бесцеремонностью при общении с Юсуповым и прочими экзальтированными гражданами из высшего общества, Распутин мгновенно терялся и тушевался, когда напарывался на сильную личность. Как-то раз он решил оказать непрошенное внимание одной купчихе. Решительная дама, во-первых, отвергла нелепые ухаживания. Если вам нужна женская ласка, идите на соседнюю улицу, там за 2,5 песо выполнят любые ваши желания. Это совсем недорого, не обижайтесь.
А во-вторых, заехала старцу по башке, после чего он испугался, убежал и потом еще долго плакался вышеупомянутому Илеодору. Распутин родился и вырос в селе Покровское Тобольской губернии. Поначалу он фестивалил на глазах изумленных односельчан, но вскоре соскучился и отправился странствовать с целью духовного роста, бросив жену и детей. И, наконец, в 1903 году наш красавец добрался до Петербурга. И тут возникает второй вопрос. Как он проник в царскую семью? Вы когда-нибудь пробовали стать другом семьи первого лица государства? Ну и как это получилось у Распутина? Тут дело в редкостном везении. Пришел крестьянин в Питер и оказался в нужное время в нужном месте. А в чем же заключалось нужное время? Будучи гением нетворкинга, Григорий Ефимович во время своих странствий по стране познакомился со священниками и разными богатенькими тетеньками, которые рекомендовали его друг другу. В конце концов, он был представлен вышеупомянутому священнику Илеодору, а также его соратникам Феофану и Гермогену. Эти активисты были не последними людьми среди черносотенцев, и в Распутине они увидели хорошую возможность подсунуть в царскую семью своего человечка, чтобы влиять на царя, извлекая пользу для своей мракобесной шайки. Кстати, хитрый Распутин скоро отправил Илеодора и его друзей куда подальше и начал собственную игру. А мстительный священник написал о нем книгу под названием «Святой черт». Толку от этого было мало, но если угодно, ее можно найти в сети и ознакомиться. Если, конечно, вас заинтересует превосходная характеристика, данная Илеодору историком Александром Бахановым вот в этой книге. Читая книгу Илеодора Труфанова, невозможно отделаться от мысли, что автор, безусловно, психически неуравновешенный человек. Его просто сжигали эротические видения самого причудливого характера. Вообще, в то время в Российской империи причудливые личности лезли отовсюду, как грибы после дождя. Так всегда бывает, когда мир находится на пороге титанических потрясений. В начале 20 века высший свет Петербурга повально увлекался тремя вещами. Во-первых, всякими мистиками, гипнотизерами, спиритами, кликушами, предсказателями, а также проповедниками, включая разнообразных мракобесов. Во-вторых, как справедливо заметил историк Баханов, в то время в столице царила эротическая истерия, поразившая в основном дам, которые прикрывали свою чрезмерную раскованность поисками духовности. В-третьих, в то время началась повальная мода на людей из народа, которые вот придут такие в простые, в лаптях, в великосветские салоны к барам и чему-то их там научат. Но ведь именно в этом великая, серьезная правда. Таким образом, Распутин попал на подготовленную почву и быстро сориентировался. Он прекрасно понимал, чего от него ждали, и стал изображать духовного наставника, полового гиганта и источник сермяжной правды в одном лице. Актерского таланта ему было не занимать. Следует отметить, что из-за болезни наследника царица постоянно искала всяких разных мистиков, юродивых и прочих волшебников. Уродливый пришел. Что такое? Григорий, ну как тебе не стыдно? Ну какой уродливый, юродивый. Причем долго возле престола эти люди не задерживались, и только Распутин прочно там обосновался, чему способствовала его дружба с фрейлиной Анной Вырубовой. Вот эту пухленькую дамочку принято считать недалекой. Нюрочка, дурочка, с переулочка. Однако это было далеко не так. Она ухитрилась подружиться с царицей и до самого конца оставалась ее подругой. Больше этого никому не удавалось, ибо супруга Николая II была сложная женщина. Одной из причин прочного положения Вырубовой при дворе было то, что они с Распутиным сформировали дружную команду и чуть ли на пару не управляли государством на досуге, что, кстати, было показано в фильме Лема Климова «Агония». Вот список лиц, которых Бадмаев хочет в Государственный совет провести. Вишь, сова, и тут не спит. Нозукова хлопочет. Измайлов. Жив еще? Жив. Пущай дом помират. Чагадаев. Ростом не вышел. Мы его по торговле пустим.
плетущий свои черносотенские интриги, епископ Феофан считал, что царь попал под влияние Распутина. И вот почему. Как-то раз Григорий Ефимович присутствовал на чаепитии у Романовых. Разговор зашел о политике. И тут произошла какая-то дичь. Из воспоминаний Феофана. Старец Григорий вдруг как подскочит из-за стола, как стукнет кулаком по столу и спрашивает государя: «Ну что, где ёкнуло, здесь, али туто?» При этом он сначала указал себе пальцем на лоб, а потом на сердце. «Здесь сердце забилось». «То-то же», — продолжал старец, — «коли будешь делать для России, спрашивайся не ума, а сердца. Сердце-то вернее ума». Государь сказал «хорошо», а государыня, поцеловав ему руку, произнесла «спасибо, спасибо, учитель». Вот из-за таких свидетельств некоторые думают, что Николай II беспрекословно слушался Распутина. С этим мнением историки не согласны, и я считаю, что они абсолютно правы. Царь согласился править сердцем не потому, что так велел юродствующий крестьянин, а потому, что ему самому так хотелось. Это ж намного привычнее, чем вникать в насущные политические вопросы в виде столыпинских галстуков, революции 1905 года, принятия Конституции, брожений в Государственной Думе и прочих докучных событий, отвлекавших его величество от более важных дел. Ваше Величество, спасайте себя. Мы накануне огромных событий, исход которых трудно предугадать. То, что делает ваше правительство, вы сами настолько раздражает население, что все возможно. Бог даст, все устроится. Будучи великим актером, Распутин играл роль гласа народа и пафосно вещал именно то, что от него хотели услышать. Тем самым он вносил успокоение в царскую семью, которая была вся на нервах. По сути, он был для них психотерапевтом. Ну и, конечно, важным фактором нужности Распутина при дворе явилась его способность помогать наследнику Алексею во время приступов гемофилии. Алешенька, Алешенька. Естественно, возник миф о способностях старца к излечению больных. Но мы не будем верить во всякую антинаучную ерунду, а зададимся вопросом номер 3. Каким образом Распутин лечил царевича? Тут все просто на самом деле. Сам Распутин объяснял свои чары таким образом. Дело в том, что такие, у которых так кровь бьет, люди они очень нервные, тревожные. И чтобы кровь унять, надо их успокоить. На сегодняшний день уже известно, что если успокоить больного гемофилией с помощью гипноза, беседы или просто отвлечения внимания, то его состояние значительно улучшится. Особенно хорошо такие методы действуют на внушаемых людей. Кроме того, дети, больные гемофилией, весьма чувствительны к настроению родителей. А царица, как известно, была женщина нервная и легко впадающая в истерику. Но артистичный харизматик Распутин умел прекрасно успокаивать как мать, так и ребенка. Так что ничего загадочного и волшебного в подобном целительстве нет. Гораздо интереснее следующий вопрос. Почему же убили бедолажного старца? После появления в столице распиаренный своими покровителями Распутин быстро вошел в моду и стал украшением гостиных скучающих дамочек. И поначалу он вел себя очень прилично. Писатель Дмитрий Николаевич Ломан позже дал следующие показания Следственной комиссии. В то время Распутин вел себя безукоризненно, не позволял себе ни пьянства, ни особого оригинальничания. Подобно доктору, ставящему диагноз при болезни физической, Распутин умело подходил к людям, страдающим духовно, и сразу разгадывал, чего человек ищет, чем волнуется. Простота в обращении и ласковость, которую он проявлял к собеседникам, вносили успокоение. Но истероидная натура старца не позволила ему долго оставаться в рамках приличия. Он начал хвастаться направо и налево. «Мне ничего не стоит любого министра сместить. Кого захочу, того и поставлю. Захочу, так пестрого кобеля губернатором сделаю». Этим он выбешивал всех, окромя своей экзальтированной паствы.
По столичным салонам поползли слухи, что Распутин повинен в хлыстовской ереси и вообще развел жуткий разврат. Так зародился миф, впоследствии воспетый группой Бонни М. о Распутине как о машине любви. От мужик, мужичара-то мужичища, от ненасытный, ой, никакого удержа на него нету. Но доктор Коцубинский в своей книге утверждает, что в этом плане было как раз все наоборот. И с барышнями поаккуратней. Наше дело сторона. Сиди на солнышке, грейся. Не буду сейчас вдаваться в подробности, но уверяю вас, что в неоднократно упомянутой мною книге эта гипотеза убедительно доказывается. Кому интересно, почитайте сами. Между тем, тучи вокруг Григория Ефимовича все больше сгущались. Первыми против него ополчились господа черносотенцы, которые обиделись, что помогли ему стать царским любимцем, а он их использовал, а потом послал куда подальше, вместо того, чтобы помогать им проталкивать их повесточку при дворе. В ответ Феофан, Илеодор и прочие развернули кампанию против Распутина, и в обществе стали циркулировать о нем разные гадости. Пресса фонтанировала слухами и сплетнями, включая самые нелепые. К 1910 году на старца озлился сам Столыпин, полагая, что тот вредит правящей династии. В общем, враги Григория Ефимовича множились. В ненависти к нему объединились поголовно все депутаты Думы, как праваки, так и либералы, а заодно и многие церковные лидеры. Но это были цветочки. Ягодки начались во время Первой мировой. Военные неудачи обозлили общество, и оно благоразумно нашло козла отпущения в бедолажном прощелыге Распутине. Чувствуя, что почва под ним закачалась, он поступил, как и положено, истероиду, забухал и пошел в разнос. Конечно, это только усугубило его и без того прискорбное положение. К началу 1915 года у великих князей и примкнувшего к ним Феликса Юсупова лопнуло терпение, в результате чего было совершено смертоубийство группы лиц по предварительному сговору. Преступное сообщество, именуемое в простонародье шайкой. В шайку вошли подстрекаемый своей мамой Феликс Юсупов, его душевный друг, кузен Николая II, великий князь Дмитрий Павлович, в качестве делегата от великокняжеского сообщества, а также еще один душевный друг, поручик Сергей Михайлович Сухотин. И, наконец, от черносотенцев и членов Думы в одном лице был делегирован изрядно буйный депутат Владимир Митрофанович Пуришкевич. Ни таланта, ни внешности, зато как носит бороду. Ну да бог с ней, с бородой-то. Он вообще был дико странный. Несмотря на то, что его родственником со стороны матери был декабрист Корнилович, Владимир Митрофанович, ну прям как ненавистный Распутин, любил привлекать к себе внимание идиотскими выходками. Например, как-то раз, чтобы потроллить левых, он явился в Думу с красной гвоздикой, вставленной в ширинку. А еще он любил бросаться в своих политических противников стаканами, на что те порывались вызвать ему психиатра. Казалось бы, эта четверка уже более чем достаточно, но таки не обошлось без участия британской разведки. Конечно, русская Википедия стыдливо ставит сей факт под сомнение. Однако сами британцы это участие признают, отбросив ложную скромность. Например, на Ютубе можно найти документалку BBC под названием «Кто убил Распутина», в которой убедительно доказывается, что смертельный выстрел в лоб старца произвел британский агент Освальд Райнер. Можно посмотреть, хорошая документалка. Ребята хвалят. Освальд Райнер, кстати, был душевным другом Феликса Юсупова. Они вместе учились в Британии, в колледже Орел Оксфордского университета. Там и подружились на всю жизнь. По версии BBC, британцы решили убрать Григория Ефимовича, чтобы он не уговорил царя помириться с немцами. Зато у Юсупова, Пуришкевича, Сухотина и Дмитрия Палыча цели были какие-то невнятные. Они полагали, что если убрать Распутина, то вся великокняжеская братья восстанет против неэффективного царя и убедит его либо услать царицу в монастырь и самому править должным образом, либо передать корону своему брату и удалиться со всем семейством куда подальше. Великолепный план, Уолтер. Тупость!
Великолепный план не сработал. В политические игры играться – это посложнее, чем по думе щеголять с гвоздикой в ширинке. Никто не восстал, царя не уволил и царицу не сослал. Зато через пару месяцев случилась февральская революция, а потом и октябрьская, и от царя все-таки избавились. Некоторым образом. Юсупов сбежал во Францию. Дочка Распутина Матрена тоже эмигрировала. После того, как Феликс опубликовал свои воспоминания, она подала на него в суд, пытаясь отсудить кучу денег за убийство ее папы. Но иск был отклонен французским судом. Зато по мотивам этой тяжбы в СССР вышел фельетон под названием «Драма на помойке». Если кому хочется, можете его прочитать. Не получивший денег от убийцы своего отца, Матрена не пропала. Она вообще не сидела сложа руки. Кем только не работала, и гувернанткой, и танцовщицей кабаре, и даже укротительницей тигров. Артистическая была натура, вся в отца. Когда артистичность в крови, она порой принимает самые причудливые формы.